Это должно как минимум настораживать. Кашель, который держится неделями без температуры, может быть не просто остаточным, особенно если он усиливается по ночам и не поддается лечению. Многие паразиты мигрируют через легкие, в том числе аскариды. Их личинки провоцируют воспаление дыхательных путей. И пока лечат какой-нибудь бронхит, причина продолжает жить в теле. После грамотной противопаразитарной программы такие симптомы часто исчезают. Подписывайтесь, здесь все о том, как помочь своему организму справиться с незваными гостями.